Отец, время пришло, чтобы ты проговорил твоему народу. Наполни мои уста. Наполни меня твоим духом. Наполни этот зал твоим откровением. Возвещай нас до неописуемой высоты истиной твоей. И дай нам, Господь, стать сегодня высоко над всеми обстоятельствами, которые давят на нас. Пускай твоя истина освободит каждого сегодня. И пускай твоя свобода стала силою для нас и стала богатством и благословением для нашего общества. Проговори через эту немощную сосуду, Господь. И чтобы явила твоя сила, твою мощь чудным образом. Аминь. Опухоль головы, Господь, хочет исцелить вас. Если у вас опухоль в голове, или вы молитесь за человека, у кого опухоль в голове, поднимите вашу руку, пожалуйста. Да, положите руку теперь. Будьте исцелены во имя Иисуса Христа. Станьте здоровыми. Аминь. Мы благодарны Господу за то служение, которое у нас было в воскресенье. Кого не было прошлое воскресенье на служение? Поднимите руку. Кого не было? Машите ваши руки. На служение помазания. Вы просто не успели. Не получилось вам прийти. Поднимите ваши руки. Ну, больше я хочу знать, какой процент. Примерно. Машите вашей рукой. Я не вижу. Мне плохо видно. Посмотрите, какой процент? 10%, 20%? Посмотрите, пожалуйста. Я хочу 20%, да? Ага. Значит, 20% не было на служение помазания. У нас творилось такое, когда у нас было общее служение, прошлое воскресенье. Вот, каждая степенька была занята. Вся сцена была просижена. Кто-то говорит, что у нас было 5000, кто-то говорит, у нас было 7000, кто-то говорит 7,5, кто-то говорит, даже 10 тысяч было. Никто не знает, сколько было. Но много людей было на самом деле. И еще 20% не было. В середине недели я спрашиваю, кого не было, опять тоже 20% не было. По всем церквям пастора тоже говорили, что много не было. Но это было очень важное служение. Я лично думаю, что мы делали самое важное в истории нашей церкви, именно в прошлое воскресенье. Так что, если у вас нет этой видеокассеты или аудио, и у вас не было там на служении, то приобретите себе это. После этого служения, чудеса, сколько чудеса было. Один человек был мертвый или полумертвый состояние, и Господь воскресил ее из мертвых. Другой человек, только через членов церкви. Из больницы выпустились раковые больные, онкологические больные, просто отпускали из больницы после того, как верующие начали идти молиться за них. Коляски, люди вставали с коляски. Чудеса Божьи. Много. После воскресного служения. И это служение помазания у нас бывает раз в месяц. Каждое первое воскресенье месяца, если вы не знаете. Каждое воскресенье месяца, это тогда, когда все члены нашей церкви в Киеве собираются и съезжаются. Мы молимся, чтобы получилось нам во Дворце спорта во 2 число, потому что еще будет больше людей. Это будет выходной, это будет праздник. 2 число мы хотим во Дворце спорта. Так что я прошу вас, не пропускайте это служение. И на служение помазания следующее мы еще будем молиться за помазание. На елей, на платки и на вообще верующие. Так что это ответственные моменты. И желательно нам с вами присутствовать на эти служения, если будет возможности. Аллилуйя! Теперь давайте будем слушать Слово Божие. Давайте я тише, я буду громче говорить сейчас. Евангелие от Иоанна, 5 глава. Евангелие от Иоанна, 5 глава, 17 стих. Я проповедую сегодня на теме блаженство работы. Блаженство работы. Блаженство работы. Друзья, очень часто мы с вами имеем неправильное понимание о работе. Кто-то думает даже, что работа – это мучение для него.
Для кого-то работа – это всего лишь место, где проводить время. Для другого работа – это всего лишь то место, где можно заработать себя на жизнь. Если бы не надо кормить себя, если бы не надо кушать, многие из вас вы бы вообще не работали. Но работа больше того. Есть блаженство в работе, которое мы с вами должны раскопать, обнаружить и воспользовать во благо себе и другим. Блаженство работы. Есть особое блаженство в работе. Бог сам утвердил работу. У Бога есть цель, почему Он утвердил работу. И это потому, что работа – это благословение. Если вы пишете, пускай кто-то напишет, работа – это благословение. Работать – это благословение. Согласно Евангелию от Иоанна, 5 глава, 17 стих, Иисус говорит такие слова здесь. Человек, у кого правая рука не сгибается. Вот так. Положите руку на эту руку и начните просто поверить, двигать. Господь исцеляет вас прямо сейчас. У кого-то тоже проблема с левой рукой. Господь исцеляет вас, будьте исцелены и здоровыми. 17 стих, 5 глава Евангелия от Иоанна. Иисус же говорил им: Отец мой до ныне работает, и я работаю. Отец мой до ныне работает, и я работаю. Или в некоторых переводах написано: Отец мой до ныне делает, и я делаю. Это имеется в виду работать. Отец мой работает до ныне, и я работаю. Иисус подлинный сын своего отца. Потому что мой отец работает, я тоже работаю. Я делаю то, что я вижу своего отца. Правое колено у кого-то исцеляется в зале, будьте исцелены и здоровы. Камни у кого-то из пещеры выходит именем Иисуса, будьте исцелены. Иисус говорит, что Он работает. Почему Он работает? Потому что Отец мой работает. Зачем работа? Зачем нам работать? Работа или работу утвердил Господь. Не коммунисты придумали работу. Запишите. В принципе, мы все конспектируем здесь, чтобы не забыть. Потому что мы забиваем все. Не коммунисты придумали, и не капиталисты придумали работу. Бог придумал и утвердил работу. И Он это не сделал лишь для нас. Бог сам работает. Кому из вас известно, что Богу не надо работать, чтобы накормить себя? А? Богу не надо работать, чтобы зарабатывать на жизнь, чтобы кушать. Нет. А почему все равно он работает? Кто скажет? Потому что есть намного больше благословений в работе, чем просто зарабатывать на жизнь. Другого человека Бог исцеляет в зале, у кого под мышкой, у вас какой-то шишки там под мышкой. Будьте исцелены во имя Иисуса. Работа – это благословение, утвержденным Богом. Не только для нас, но и для себя. Сам Бог работает. Причина, почему Бог работает, я вам скажу попозже. Но сначала я вам скажу причина, почему Иисус работает. Потому что Он говорит, что Отец мой до ныне работает, и я работаю. Почему Иисус работает? В чем была необходимость Его? Во-первых, я хочу вам сказать, что Он сам уже говорит, Отец работает, я хочу быть как Отец, и я работаю тоже. Но это не единственная причина. Иисус делал две виды работы. Иисус работал физически,
на жизнь. Иисус работал духовно, как проповедник. Но, когда он уже вошел в позицию или в должность проповедника 30 лет, он перестал работать по профессии. А у него была профессия. У него была профессия строитель. Строитель. Или, как в Библии написано, плотник. Он работал, и его знали, как хороший бизнесмен. Так что не думай, что потому что ты духовный, ты не должен работать. Это заблуждение. Духовность не препятствует, не запрещает труда или работе. Иисус работал. Но зачем? Почему? Во-первых, потому что он видит, что работать – это способность, которую сам Бог вложил в человека. И Бог сам работает, он видит, что есть благословение в этом. Раз мой отец делает, я делаю. Вторая причина. Почему он работает физически? Потому что он понимает, что ему надо, если он живет в плоти, ему надо кушать в плоти, и ему надо развиваться в плоти. Но самая главная причина, почему Иисус работал, это потому что он понимает его содержание. Своего содержания. Он понимает его суть. Давайте мы скажем, Иисус знает, понимает его суть. Поэтому он работал. Какая суть Иисуса, кто мне скажет? Согласно Евангелию от Иоанна 1:18, что там написано? Окей, давайте откроем. Конечно, откроем. Первая глава Евангелия от Иоанна. 18 стих. Бога не видел никто никогда. Это понятно. Никто никогда не видел Бога. Однако же, единородный Сын, сущий в недре Отца или Отчим, Он явил Бога. Суть и миссия Иисуса Христа на земле, во-первых, в том, чтобы мы, люди, которые никогда не видели Бога. Бога никто никогда не видел. Никто никогда. Но Иисус был с ним. Иисус был на небе с Иисусом все время. А мы с Богом все время. И Он был послан в мир. Не просто, чтобы спасать мир. Просто так. А чтобы показать миру, как Бог выглядит. Вот почему Иисус это воплощенный плод Бог. Вот почему мы не просто верим в Бога, но мы ходим в церковь, общаемся с Богом, молимся Богу, потому что мы понимаем, что Бог это личность. Мы общаемся с Ним, это батько, это тато, это папа. Он явил его. Бог послал Иисуса. Заметьте себе это слово. 18 стих, Евангелие от Иоанна, 1 глава, чтобы явить Бога нам. Мы не понимаем, как Бог выглядит. У нас нет малейшего представления о Боге. До прихода Иисуса люди рисовали, что хочешь, и говорили, это Бог. Какие-то народы поклонялись Луне. Кто-то поклонялся Солнцу. Кто-то поклонялся звезде. Кто-то поклонялся разным изображениям люди поклонялись. Потому что они не понимали, как Бог выглядит. Я думаю, что вы можете делать моя лучше как-то, чтобы не нас ходило. Они не понимали, как Бог выглядел. Но Иисус поэтому стал плод, вошел в плод, чтобы стать такими, как мы, для того, чтобы своими поступками и его словами мы понимали, как выглядит Бог и как Бог поступает. Как это мы можем это знать? Очень просто. Когда Иисус видит больного, что Он делает? Исцеляет.
Это не дает понимание, что Бог сострадательный Бог, который неравнодушен больному человеку или человеку, кому плохо. Почему, когда мы читаем о жизни Иисуса в Новом Завете, Он постоянно делает какие-то чудеса. Этим самым Он проявляет нам Бога, что Бог не может спокойно смотреть на нужды людей. Богу больно, когда нам больно. Бог хочет остановить наши боли. Бог хочет остановить наши слезы. Господь хочет стереть наши слезы. Вот что Он показал нам. И все, что Он говорил, показывает нам, что Бог говорил бы. Так что Иисус – это Бог воплоти. Так что все Его действия – это то, как Бог действовал бы. Если бы Он жил с нами сейчас. Все Его слова – это все, как Бог говорил бы. Это Его жизнь. Слово Божье – это явление Бога. Иисус – это явление Бога. Однако, несмотря на то, что в плоти Иисуса, который называется Иисус, человек, который называем Иисус, кто-нибудь, иди сюда, ты высокий, похож на Иисуса чуть-чуть. Бегом. Хороший пример. Видите? Скажем, что Он Иисус. В этом человеке, допустим, это Иисус. Написано, что Иисус рожден от Духа Святого. Это Дух Божий, сам Бог вошел в Него. Его суть – это Иисус. Его содержание – это Бог, это Бог. Его суть – это Бог. Его содержание – это Бог. Однако же, если Иисус просто придет вот так, и будет вот так стоять на улице Иерусалима, пускай постоит от 1000 лет, от 2000 лет, Он не проявит нам Бога. Мы не увидим Бога. Мы подумаем, что плоть стоит, человек стоит. Он наполнил Богом, Он вся Бог. Но вот почему Бог утвердил работу. Есть какой бы ни был потенциал в нем, какие бы ни были у него знания, интеллектуальный запас, какие бы у него ни была сила, исцеление, энергия, сколько бы у него ни было Бога внутри, это никому не поможет. И никто не поймет Бога. Если Он не будет работать, только будет спать, и стоять, и ходить, и ничего не будет делать. Теперь послушайте меня. Работа, напишите, кто пишет. Работа – это Божий дар человеку, чтобы раскрывать его содержание. И суть. Работа – это единственный способ, который Бог придумал, через который человек может раскрыться, обнаружить, какие заложены в нем способности, силы, потенциалы, таланты, дары, знаний и так далее, и тому подобное. Здесь, если ты не будешь работать, ты же не можешь знать, и ты не будешь знать, что много чего заложено в тебе. Вот так. Иисус работал главным образом, потому что Он понимает, что Бог в нем. Он понимает, что Он полон потенциала Бога. Он понимает, что Он полон дарами для человечества. Он понимает, что Он полон обилия любви для людей.
On понимает, что он полон истиною, которая освободит человечество от мучения. Он понимает, что он полон знаниями, информациями, которые нужны человечеству. Он полон, он весь богатство. Однако, зная духовный закон, зная духовные принципы, Иисус начал работать 12 лет. 12 лет он устроился на самостоятельную работу. Евангелие от Луки, 2 главе. Вы можете посмотреть. Какой-то там стих есть. Аминь. Когда они пошли молиться, он остался работать с людьми, священниками, учителями и равами. Остальные пришли гулять. Это праздник. А он остался лишнейшийся поработать. Почему тогда работа? Очень просто. Если у него есть все эти силы, все эти потенциалы, все эти таланты, пока он не начнет что-то делать, начала думать, то, что у него в голове, если он не будет думать и что-то творить и производить, это будет всего лишь информация. Она не превратится в дело. А если оно не превратится в дело, эта информация никогда ничего не производит, не произведет. Отец мой работает до ныне, потому я работаю. Понятно? Иисус должен был работать, потому что в нем что-то было закрыто. Что было закрыто в Иисусе, скажите громко? Бог. В Иисусе было закрыт кто? Бог. Он пришел что делать? Явить кого? Бога. Он понимает, что никак я не проявлю Бога, если я не буду влаживать, воплощать, если я не буду работать. Тогда почему Богу надо было работать? Зачем? Зачем Богу надо было работать? Отец мой работает до ныне, потому я работаю. Ага, Иисус, понял. Почему ты работаешь, мы уже поняли. А почему Отец, Бог, он же Бог, зачем ему надо было работать? Слушайте. Он говорит, работает до ныне. Бог не может прекратить работать, потому что Бог есть само запас, эпицентром, месторождение, Боже, как река, море, ведро, складе, кладезь, арсенал, ядро, он есть всего содержание. Что представляет себе содержание всего. Все богатство Боге. Все знание Боге. Все потенциалы мира, все таланты Боге. Он есть склади всего. Он есть ядро, источник всего. Бог понимает, допустим, он уже Бог теперь. Бог понимает, что если он не будет работать, он перестает издавать богатство, таланты, перестает передать благословение людям. Мир перестанет функционировать, потому что у него столько богатств. Вы скажете, Бог работает только 7 дней. Нет. Он просто отдохнул на 7-м день. И тут же продолжал работать.
И донне не работает. Почему? Потому что то, что он делал в 7 дней, это не его то, что он может делать. Он просто сотворил мир, небо и землю 7 дней. А теперь он все еще творит через нас. Он дает вам таланты, он дает вам способности, он рождает больше детей, он творит постоянно. Почему Бог работает? Потому что он источник всего. Чтобы выдавить себе эти богатства, эти ресурсы, эти потенциалы, эти дары, эти таланты, чтобы выдавить и давать людям, он работает. Работа – это Божий способ выдавить себе то богатство, те способности, которые закрыты в вас. Так что скажите, работа – это благословение. Спасибо. Работа – это благословение для меня. Вот почему я лично не собираюсь идти на пенсию никогда в жизни. Я планирую работать, пока Иисус не придет. Работать, пока Иисус не придет. А если Он не придет, я пойду к Нему, работая. Отец мой работает до ныне. Разве это не класс? Теперь, миссис Найтес, будьте любезны, кто не работает, поднимите, пожалуйста, ваши руки вверх. Так. Я хочу это все уничтожить сегодняшнего дня. Спасибо, опустите ваши руки. Кто теперь мне скажет, почему нам с вами надо работать? Чтобы быть похож на Бога, но это не основное. Чтобы реализовывать те способности и те дары, которые Он закрыл и вложил в нас. Я человек. Когда я родился, я себя не знал. Когда я рос, я думал, я ни к чему не способен. Я думал, со мной, от меня, с меня ничего не получится никогда в жизни. Я думал, я самый тупой, самый неумный, самый плохой, самый неспособный, самый низкий. Кто из вас знает, что это неправда? Но иногда люди так думают. Может быть, даже чаще всего так мы и думаем. Друзья, смотрите сюда. Бог никого не создает без определенной дары, таланты и способностей. Бог у всех, всем абсолютно Бог влаживает в них определенные призвания, определенные способности и определенные дары, которые только они, алло, вы слушаете меня? Определенные дары, которые сделают каждого человека человеком и личностью в своем деле. Причина, почему мы с вами думаем, что кто-то одарованный, а кто-то не одарованный. Есть такое понятие, да? Одарованный. Одаренный. И а кто-то одаренный, а кто-то не одаренный. Причина, почему мы так думаем, это потому что мы привыкли с вами думать, что вещи должны состояться самим собой, само собой. Это неправда. Все одарованы. Мы все одарованы. Скажи кому-то, ты одарованный. Даже если человек стал наркоманом, это не потому, что он не одарованный. Даже если человек стал алкоголиком, это не потому, что он не одарованный. Если человек стал бомжей, это не потому, что он не одарованный. Каждый из нас Богом по одинаковому одарованный от Бога в одном или ином месте, в своем деле.
каждый в своем деле, но у каждого есть свое призвание, свои дары, свои способности, которые Господь вложил в каждого человека. У всех есть свои дары. Мы все одарованы. Однако, слушайте меня, пожалуйста, то, что делает кого-то состоятельным, а других несостоятельными, это насколько мы, во-первых, нашли свой дар, свое призвание. Нашел ли человек или не нашел? Если человек не найдет свое призвание, он может работать. Если я призван быть проповедником, а я хотел быть журналистом, я учился на журналиста, получил красный диплом. Но если бы я работал журналистом, я бы не состоялся никогда в жизни. Это не мое призвание. Если человек призван быть врачом, а он работает бизнесменом, он никогда не состоится в жизни. Это не его. Это самое. А если человек призван быть бизнесменом, а он работает учителем, никогда не состоится. Это не его призвание. Это во-первых. Каждый должен нашел себя в жизни. Второе дело. Каждый должен максимум давления принять на себя через работу. Надавить на себя через работу. Только когда вы будете задавить и надавить на себя путем работы, соки благословения выходят. Соки благословения выходят. Точно таким же образом, как вкусные соки выходят из ананаса, апельсина. Когда мы надавим, хорошо? Точно таким же из нас должны выйти какой-то прекрасный, своеобразный джуйс, соки. Здесь, но у всех есть неописуемые богатства нас закрытые. У всех есть неописуемые таланты и способности закрытые в нас. Бог утвердил работу как способ и путь, как обнаружить эти скрытые способности. Бог утвердил работу как его способ обнаружить, принести в исполнение те дары и таланты, которые Бог вложил в нас. Потому что написано, согласно Бытие 1:26, что мы созданы по подобию Бога. Точно таким же образом, как Бог работает, чтобы высвободить его ресурсы нам, таким образом мы призваны наши ресурсы высвободить для мира, для соседей, для людей путем работы. Потому что мы в его образ и подобие. Так что напишите себе, работа – это ключ к тому, чтобы я обнаружил себя. Это ключ моему открытию. Работа – это ключ моему открытию. Для откровения. Кому как нравится. Так, поэтому любовь к работе или как мы говорим, работоспособность или трудолюбие. Трудолюбие – это тайна или секрет продуктивности. Трудолюбие – это секрет продуктивности жизни, а также секрет успеха и осуществления личной жизни. Трудолюбие есть секрет успеха, трудолюбия, успеха, продуктивности и осуществления самого себя. Что толку, если Бог вложил... Да, сестра, иди сюда. Что толку, она поет, она пела сегодня. Что толку, если Бог вложил в тебе с рождения, ты не купила, дары и таланты, способности петь, сделать людей счастливыми,
веселит людей и принести радость людям. Эти способности все равно есть. Эти дары все равно есть. Если Бог это все вложил в тебя, и ты никогда не спела ни одну ноту. Представляете, никогда не споет ни одну ноту. Она умрет, пойдет в, не дай Бог, гроб, но придется однажды. Всем придется. И она умрет, жила, и люди забудут о ней, что она когда-то жила. Это факт, что она никогда не пела одну ноту в жизни, это факт обозначает ли, что она не одарованная? Так что напишите. Несостоятельность в жизни не обозначает ни одарованности. Отсутствие одаренности. Несостоятельность в жизни не то же самое, как отсутствие одаренности. И если человек какой-то не состоится или состоялся в жизни, это не обозначает вовсе, что Бог его меньше любит, чем кого-то. Или что Бог не дал ему, чем состояться в жизни. Напишите себе, Бог каждому индивидууму лично дал чем, какими ключами состояться в жизни, чем состоится. И они все похоронены в нас, они все закрыты в нас. Скажи кому-то, в тебе закрыты ресурсы для того, чтобы ты состоялся в жизни. Каждому из нас. Вы со мной? Каждому из нас закрыты способности, ресурсы, которые предназначены Богом тому, чтобы нам состояться и стать людьми. И не просто кем-то в миру стать, а выдающимися. И если ты не раскрыл твои способности, это не потому, что ты не одарованный. Вот почему Бог предназначил и назначил в этот мир труд и работа. Оно все равно закрыло в нее. Ты не состоялся, ты еще не состоялся в жизни, может быть, кто слышит меня. Но что-то все равно закрыто в тебе. Вот почему мы говорим людям всем, начинать что-то делать. Вот бесплатно, начни что-то делать. В церкви наши одни, только около 40 разных служений. Найди себе что-то, просто начинай делать. Если ты еще не нашел себе в жизни, от церкви что-то найди себе. Каждый имеет ответственность перед Богом. Это вы пишите. Каждый из нас имеет ответственность перед Богом за то, как мы и что мы делаем. Или что мы сделали со своим даром и призванием. Ответственность перед Богом. И напишите восклицательный знак там, или подчеркните. Я имею ответственность перед Богом за мое дарование от Бога. Я имею перед Ним ответственность. Но как мне это обнаружить? Как мне оправдать? Только через работу. Так что работа — это благословение. Вы теперь поняли? Работа — это благословение. Работа — это дар, Богом данный дар каждому человеку равно одному, как и другому. Спасибо. Но слава Богу, что она поет. Так что она открывает и использует ее ресурсы. У всех есть ресурсы от Бога. Друзья, вы позвольте мне сказать, что я хочу сказать сейчас? Вы не против? Вы не будете обижаться? Конечно, есть разные причины. Если кто-то не работает, есть разные причины, да? Пускай каждый уже себя оправдывает, как хочет. Но, слушайте сюда.
Всякий, кто не работает, есть вор. Еще раз скажу. Вы сказали, вы разрешаете меня сказать. Каждый неработающий человек в этом мире есть вор. Как вор? Ну так. Докажу вам потом. Если вы не работаете и живете на планете Земля, вы не только бесчинствуете. Иногда мы думаем, если человек не работает, он просто бесчинствует. Но это не просто бесчинство. Это воровство. Я вам докажу. Притчи. Откройте книгу Притчи. 18:9. 18 глава, 9 стих. Если человек не работает, тогда он, естественно, не имеет права кушать. Вы здесь? Если человек не работает, не производит, это значит, он ничего не отдает мир. Слушайте внимательно. Не разговаривайте теперь. Я прошу вас. Человек, который не работает, это то же самое, что он не воспроизводит. Он не производит что-то. Он ничего не производит. Но эта страна, Украина, и эта планета, Земля, рассчитана так, чтобы количество людей, которые там живут, могли из себя, из вложенных в них ресурс, потенциалов и даров, могли поделить, вынести это наружу. Это давать людям благословение. И чтобы каждый вот так свои ресурсы раскрывал. Свои дары и таланты и способности производил что-то. Чтобы этим самым я, моим даром и призванием, чтобы я стал для вас благословение, чтобы вы своим даром и призванием и способностью дал благословение для другого человека и так дальше. Вы понимаете меня? Но если я не работаю и ничего не делаю, я не использую ресурсы, которые Бог мне дал, тогда обозначает так, что я не должен ничего воспользоваться. Это значит, я не должен кушать. Это значит, я не должен слушать проповедь, я не имею права. Я не должен пользоваться транспортом. Я не должен смотреть телевизор. Я не должен вообще пользоваться ничего, которое производимо в обществе. Потому что свою лепту я должен тоже как-то вложить в это общество, чтобы иметь право с доброй совестью пользоваться всему, что есть в обществе. Если я не работаю, следовательно, это обозначает, что я ворую у всех по одному, по чуть-чуть. Не только у государства. Не бывает такого понятия воровать у государства. Нет такого понятия. Если ты воруешь у государства или у предприятия, или не платишь за электричество, или не платишь за воду, или за квартиру не платишь, нет такого понятия, как воровать у государства. Ты воруешь у меня. И ты воруешь у моих братьев и сестер, которые здесь платят налоги, которые работают. Что, как хотите? Как хотите? Но это истина. Это значит, что ты живешь за счет других людей, которые отдают свои способности, которые производят и высвобождают то, что Бог им дал. И таким образом, ты виновен не просто перед законом общества, ты становишься под законом, под судом и виновен перед законом Бога. И по Слову Божьему это значит ты вор. А всякий вор должен быть наказан. Друзья, братья и сестры, вы здесь?
То из вас уже обиделся на меня, успел. Да, хорошо, что вы честные. Люблю таких людей. Но если вы обиделись на меня, тем больше я бы хотел, чтобы вы приходили почаще в церковь. Чтобы почаще слушать истины Божьи. Потому что истины могут быть горькими, но полезными. Это как таблетки. Разные бывают. Есть сладкие, но такие вкусные таблетки, а есть другие вообще ужасные. Но если ты примешь их, они потом пойдут на пользу твоему организму. Вот то же самое, что истина для тела и для жизни. Притчи 18, я сказал, что если вы не работаете, вы вор. Согласно притчи 18, 9 стих, написано такие слова. Нерадивый в работе своей, брат чего? Расточителю. Все. Яснее не скажешь. Причем тут это речь идет о том, кто не радостный, кто не радеет, кто плохо работает, кто не радеет о своей работе. А если он говорит, что он расточитель, а если вообще не работает, вообще грабитель, короче. Написано, что если человек даже работает, но плохо это делает не от всего сердца, что он вор. Тем более, когда ты не работаешь, ты вообще. Тогда зачем работа? Кто из вас знает, что работа не для зарплаты? Кто знает? Ага, видите. Вот почему вы не работаете. Большинство церкви не знают. Работа и зарплата это разные вещи. Напишите. Мы не работаем ради зарплаты. Если вы начинаете работать ради зарплаты, вы все, пропадший человек. У вас никогда не хватит зарплаты для всех ваших нужд. Потому что вы неправильно понимаете, у вас понимание неправильно. Читайте Библию. А я вам покажу Библию. Мы воспитаем в себе рабский менталитет. Мы делаем себе раба, работы. Зачем? Мы рабы Бога. Мы должны быть служителями живого Бога. Не рабы работы или чего-то другое. Не рабы денег. Не порабощаться под деньгами. Нет. Деньги под нами. Мы командуем деньги. Мы используем, мы тратим деньги. Не деньги нам командуют. А работаем совсем по другой причине. Каждый, кто работает ради денег, он не свободный человек. Напишите. Каждый, кто работает ради денег, не свободен. Он не свободный. Он раб денег. Скажите, Господь, помилуй меня. Помоги мне. Да. Итак, зарплата это всего лишь своего рода компенсации за затраченный труд, время или энергию или. Но мы работаем, потому что в нас заложены потенциалы неограниченные способности. И я работаю прежде всего, чтобы раскрыть эти способности и выпускать их. Так что то, что я делаю, моей работой, я обогащаю общество. Я обогащаю мир. И я этим самым копаюсь глубже в себе и раскрываю больше и больше вещи, способности, дары, таланты, которые скрыты во мне. Если вы поете, может быть, вы начали петь первым голосом, а потом через какое-то время обнаружили, пою, я уже могу петь вторым голосом. Третий голос, потому что это все всегда там было. Но благодаря этой работе вашей,
только копайте, и обнаруживаете следующий слой. То же самое в каждом призвании. Есть слоя разные, слоя, бесконечные слоя Божьей способности и дары вас. Поэтому работа, прежде всего, я работаю, чтобы открывать себе эти слоя. Обнаруживать, какие еще потенциалы, какие еще дары, какие еще способности, какие еще благодати скрыты во мне. И во-вторых, я работаю, чтобы кому-то другому делать добро. Это самое, чтобы кому-то служить. Работа для нас должна быть служение прежде чем зарплаты. Что это означает? Я делаю что-то как для людей, как для Бога, как для других. И я это делаю добровольно и охотно. Если вы работаете всего лишь ради себя или ради зарплаты, вы никогда не станете финансовыми самостоятельными. Только люди, которые работают лишние часы, лишнее время, лишний раз выкладывают себя своему делу, становятся великими. Только когда вы начнете работать не только ради своего желудка, не просто ради своего проживания, но вы начнете уже по инерции больше работать, чтобы больше людей получили, больше людей достичь, только тогда вы начнете подниматься по-настоящему. А пока вы работаете просто ради своего кармана, ради своего проживания, вы будете внизу и будете плакать и плакать там. Однако я должен проповедовать эту проповедь. И такие проповеди вы уже слышите, уже недели-две. Потому что с лета я говорю, если вы будете ходить в эту церковь, с лета я говорил, вы будете ходить к нам в церковь, вы будете как сказки в миру здесь, на Украине. Потому что мы будем знать такие истины, и будем жить по этим истинам, что время придет, скажу, что только богатые люди ходят в эту церковь. Потому что мы будем благодаря познанию делать такие вещи. Время придет, Украина и государство начнет звонить сюда в наш офис, чтобы дать нам людей церкви на работу. Потому что они обнаружат, что наши люди работают и живут совсем по другим принципам. По Божьим принципам. Поэтому вторая причина, почему мы работаем до зарплаты еще, это чтобы что-то вложить в общество, что-то вложить, чтобы что-то кому-то делать, что-то расчет, что-то добро, что-то благословить кого-то веселить, кому-то радовать, кому-то дать зарплату, кому-то дать рабочее место, кому-то поднять настроение, кого-то, чтобы кто-то мог пользоваться нашими ресурсами, моими способностями, которые я уже реализовал. Поэтому даже в церкви люди группа порядка, вот те, которые с лентами стоят, это работа. Они дарят вам улыбку, дарят вам, показывают вам, где сидеть, вежливость, корректность, любовь. Это величайшее благословение. Не будем говорить о музыкантах, вы сами знаете. Есть некоторые из вас, которые сидят дома с детьми с утра до вечера, и мы говорим, кто вы? Вы говорите, я домохозяйка. Вы не домохозяйка, вы менеджмент, вы менеджер, вы директор по воспитанию детей. Вы не домохозяйка. Домохозяйка, нет такой профессии в Библии, не должна быть. Потому что это просто сидеть дома. Нет! Ты делаешь что-то. Ты строишь судьбу. Я вкладываю жизнь в воспитание в человека. Поэтому нужно еще и определить себе, что такое работа. Кто-то думает, чем ты занимаешься, работаю. Аминь. Молюсь, молитвенное служение. Молиться. Это не работа. Кто сказал? Ты попробуй молиться 12 часов. Поймешь, что тяжелее, чем на станке работать. Но мы должны изменить наши менталитеты. Если ты будешь работать, если ты молишься, как работа, тогда сделай это от всего сердца.
8 часов рабочее время, чтобы ты знал. А то, что всем надо молиться, это само собой. Но кроме этого, мы еще должны обнаружить свои призвания в себе. Что нам делать? Кого не было в четверг на служении, я проповедовал, что работа, люди, которые становятся великими в этом мире, выдающимися людьми, это только люди, которые делают что-то ради других уже, которые уже переступили стадию работать на себя. Даже если они это не осознают, только таким образом они могут состояться. Вы со мной? Вы помните Иаков, 2 глава, книга Иакова, послание Иакова, 2 глава, 17 стих. Так, и вера, если не имеет дел, мертва сама по себе. Скажите, вся моя жизнь должна подкрепляться делом. Потому что вера без дел мертва. Давайте посмотрим еще другой стих там же. 20 стих. Но хочешь ли знать, неосновательный человек, что вера без дел мертва? 26 стих, то же самое. Ибо как тело без духа мертва, так и вера без дел мертва. Некоторые из вас, вы думаете, я молюсь, я жду, когда Бог мне даст мое призвание. Я не знаю, я еще молюсь. Алло? Пока ты будешь так молиться, пока Бог будет тебя жалеть. Что, Боже мой, она погибает, она теряется, она уничтожается. Но Он не даст тебе работу. Он тебе не даст ничего. Потому что это неправильно. Ты должен начинать что-то делать. От самой грязной. Пока Бог приведет тебя к твоему месту. Вы слушаете меня, да? Вы должны начинать что-то делать. Если работа, это не ради зарплаты, сколько тогда из нас готовы устроиться на низкую зарплату? Вот причина, почему многие из нас не работают, это потому, что мы говорим, за 50 гривен я не пойду с высшим образованием. Я за 100 гривен. Что я буду делать с этим? Я лучше сяду дома. Боже мой. Хорошо. Вы ничего вообще не поняли еще. Вы вообще не поняли вообще смысл жизни, получается. Если вы ставите вопрос таким образом, что мало зарплаты или нет зарплаты, поэтому я не пойду на работу, вы уже сами вычеркнули себя. Такие люди пропадают. Потому что Бог не поставит вас над многим, над большим, пока вы не будете верны малым. Конечно, слава Богу за пенсионеры. Вы уже отработали. Но не бывает такой вещь, как отработать. Даже если вы будете что-то делать бесплатно, от молиться, от помога по телефону, даже в церкви можно какие-то служения находить. Этим самым вы будете производить, не получить, чтобы получить зарплаты, а получить самое большое удовлетворение, которое дает благословение работы. И, конечно, награда на небеса. Это если вы в Царстве Божьем работаете. Поэтому, если мы понимаем, что есть намного больше благословения в работе, чем зарплаты, почему тогда бывает среди нас не работающие? Не может быть. Иди устроиться на работу любое качество. В любом качестве. И ты увидишь, что ты не останешься таким. Не бывает, чтобы работающему не было что кушать. Бытие 2 глава, 15-16 стихи. Там написано, что Бог дал Адаму землю, чтобы возделывать и хранить. Однако, здесь, Бог ему не платил зарплату. Потому что работа изначально не была придумана ради зарплаты.
Но в 16 стихе написано, что Бог обеспечил ему кушать из плодов деревьев. Почему? Потому что если ты осуществляешь свое призвание, невозможно, если ты нашел свое призвание, и ты осуществляешь это призвание от сердца, всей душою, чтобы ты голодался, невозможно. Чтобы человек нашел, если Бог тебя призвал быть врачом, и ты работаешь всеми сердцем с врачом, обязательно Бог тебя будет содержать. Он найдет людей, которые ты не можешь голодать. Это то же самое, Бог мне говорит, что оставь работу, иди работай пастором. Я говорю, Господь, как я буду кушать? Я вообще иностранец. Нету квартиры, нету дома, на улице буду жить или что ли? Бог говорит, да, трудящийся достоин пропитания. Невозможно, если ты будешь трудиться по своему призванию, хочешь, не хочешь, деньги придут к тебе. Хочешь, не хочешь, деньги придут к тебе. Хочешь, не хочешь, деньги найдут тебя. Поэтому получается, что деньги и зарплата – это всего лишь последствия работы. Они зарплаты, как бы за плату, и оплата за работу. Нет, это последствия. И если вы будете это делать добросовестно, написано, что прилежным рукам Бог, что? Обогащается. Прилежным рукам Бог обогащается. Бог обогащает прилежным рукам. Если вы будете прилежно работать, вы станете богатыми. Бог будет обеспечивать вас. Бог вам даст зарабатывать. Это серьезные вещи. Боже мой, мне кажется, что я проповедую всего лишь 5 минут, а я вижу, что уже 5 часов. Проповедую уже час, короче. Поэтому давайте я быстро закончу. Напишите эти пункты с собой. Почему работа? Зачем мы работаем? Напишите, я ответы на эти вопросы. Почему я работаю? Зачем работа? Согласно Бытие, 2 глава, со 2 стиха по 3 стихи, я хочу дать вам полюсы работы, или благословение работы, блаженство работы, благословение, блаженство работать. Какие? Первое, Бытие, 2 глава, со 2 стиха по 3 стихи. Какие блаженства есть в работе? Первый, чтобы обнаружить и раскрыть закрытие потенциала, богатства, способностей. Раскрыть закрытие богатства, ресурсы, потенциалы. Второе, работа – это оружие, чтобы наши мечты стали реальностью. Это средство. Работа – это средство, которым наша мечта, наши хотения, наши какие-то идеалы, наши какие-то мечты, видения становятся реальностью. Ты можешь от всю жизнь мечтать, что ты станешь кем-то, пока ты не будешь работать всем сердцем, ты просто шутишь. Вот почему настоящие люди, которые понимают смысл работы, они не работают по часам. У них нет регламента. Они работают все, сколько надо. Третья причина, почему мы работаем. Потому что работа – это оружие Божие к умножению того, что мы имеем. На сегодняшний день у тебя что-то есть. По крайней мере, вы говорите по-русски. Это что-то. По крайней мере, вы умеете считать. Это что-то. По крайней мере, вы имеете уши, которые слушают. Это что-то. По крайней мере, у вас две руки. Это что-то. По крайней мере, у вас нога и ноги есть. Это что-то. У всех нас есть что-то. Но только путем работы мы можем умножать и обогащаться. И обогащать еще много. Умножиться тем, что у нас. Умножать того, что у нас есть.
Следующее. Работа – это способ или возможность нам быть благословением для других людей. То есть это способ нам любить ближнего. Это один из способов не любить ближнего. То есть быть благословением другим людям. Через того, что я делаю, того, что я произвожу, через того, что мои способности, я обогащаю общество и благословляю ближних. Пятая причина, или какое? Пятое. Почему мы работаем? Пятое блаженство работы. Чтобы получить материальное обеспечение. Потому что работающий всегда приходит, работающий всегда имеет зарплату. Или он всегда имеет деньги, ресурсы. Так если ты добровольно это делаешь, Бог обеспечивает тебя каким-то образом. То есть материальное обеспечение. Оно нужно. Мы работаем, чтобы получить это тоже. Работа, 6 стих. 6 пункт. Работа – это один из Божьих способов человеку утвердиться как личность и развить самодостоинство. Так что работа – это Божий способ развивать в вас свое достоинство как человек. Итак, последний стих, который я считаю, Екклесиаст 9:10. Так что работа должна привести к размножению. Если вы ходите в эту церковь, вы работаете где-то, и вы что-то делаете, и у вас нет умножения ваших ресурсов, ваших способностей, ваших даров, или ваши финансы, то это нехорошо. Это не Божий способ. Мы будем разрушать это. И будем провозглашать умножению всем нам. Если вы не работаете, мы будем это разрушать. Будем провозглашать работы всем нам. Потому что Екклесиаст 9:10 написано: все, что может рука твоя делать, по силам делай. Делай по всем твоим силам. Никогда не относись к работе, либо в церкви, либо в миру, как, хочу делать, так себе. Это проклятие работать не всем сердцем. Это проклятие быть теплым на месте работы. Все, что рука твоя находит делать, делай по всем силам. Давайте мы скажем, всей силой я должен работать. Некоторые из нас, мы теплые, вроде бы делаем, вроде бы не делаем. Мы гуляем, мы тратим время. Это проклятие. Мы должны все делать всеми силами своими. Всеми силами. Что любой, что бы ты ни взялся, ты должен это делать всем сердцем. Потому что в могиле, куда ты пойдешь, нет ни работы, ни размышления, ни знания, ни мудрости. Ну куда тогда? Что пользу? Что толку? Что ты жил? Когда ты пойдешь в могилу, все равно ты ничего не сможешь там делать. Умрешь и забудут тебя. Так что если еще есть у вас дыхание, жизнь, на сегодняшний день у нас все есть, слава Богу. Нам повезло, что Бог нам привел в церковь, где мы можем изучать Библию и жить, и исправлять свою жизнь. Конечно, я знаю, что это нелегко, это тяжело исправить менталитеты, которые выработаны уже несколько лет. Но мы можем. Бог может нам помочь. Давайте склоним нашу голову. В это время, пока мы будем молиться, все церкви, давайте будем молиться по этому, что Господь измени мой менталитет, мое понятие о работе. Помоги мне. Пускай благословение работы приходит на мою жизнь. Я прошу Тебя, помоги мне высвободить все мои потенциалы. Помоги мне высвободить все мои способности. Господь, я хочу реализовывать все потенциалы. Я хочу реализовывать все цели, все способы, которые Ты вложил в меня. Помоги мне, Господь! Мы молимся. И в это время я обращаюсь к тем людям, которые первый раз в нашей церкви. Если вы здесь первый раз,
Пожалуйста, никто не ходит, оставайтесь в Сирии. Если вы здесь первый раз, поднимите ваши руки. Церковь, продолжайте молиться в это время. Я прошу вас, станьте, пожалуйста, те, которые первый раз, и приходите сюда. Бегом, пожалуйста. Не хлопайте ничего, молитесь. Вы продолжайте молиться. Церковь, продолжайте молиться. Господь, помоги мне реализовывать свой потенциал. Давайте будем молиться Богу, будем просить у Бога. Господь, я знаю, что Ты доверил мне потенциалы. Ты доверил мне ресурсы. Ты доверил мне, Господь, способности. Я хочу реализовывать все. Я хочу реализовывать все. Мы молимся, братья, мы молимся. Работаешь для того, чтобы мы могли осуществить свое призвание, Божье призвание. Скажи Богу, я хочу реализовывать свое Божье призвание. Помоги мне, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте славу Богу.